Всем привет! Несмотря на то, что светит солнце, на улице минус 33, ощущается как минус 37. Утром вообще, по-моему, было что-то, ощущалось чуть ли не как 40 с чем-то. Сейчас немножко потеплело. Мы сейчас идем в кино на мультфильм, по-моему, на Зверополис. Мы иногда входим в кино. Там, в принципе, суть-то все равно улавливаем. Так смотришь, есть, как обычно, есть добрые герои, есть злые герои. И они вместе между собой сражаются. Вот. Детям все равно интересно, чтобы не сходить. Потом перебегу в неположенном месте. Иногда мультики на монгольском, а иногда на английском, кстати, есть. И фильмы тоже. Мне сегодня фотография вылезла год назад, где мы были. Мы ходили в этот день на гору Богдахан. Богдахану или Богдахан. И погода в прошлом году, зима, точнее, была намного теплее. Потому что явно в такой мороз с детьми мы на гору бы не пошли. Вообще прошлая зима была, она была теплее. Это прям очень морозная. Она началась с морозов. Потом как-то было немножко потепление. А сейчас опять морозы ударили. Мы в прошлом году в весенних куртках ходили в осенних куртках ходили где-то до середины, наверное, ноября. А видео у меня есть 28 ноября, я стою, снимаю, и идет дождь. Снег лежал, и дождь идет. Район такой, мне здесь вообще нравится. Если туда идти назад, то там можно выйти к этому Емат-Хану. Такой очень густонаселенный. Много тоже магазинов тут. Ну, они с одеждой прям такие, но можно много что купить. Продуктовые. Кстати, здесь есть русский магазин наш. Мы на обратном пойдем. Пути зайдем. Надо купить яйцо и молоко там. В кино мы обычно ходим только на мультфильмы. Ну, понятно, то, что из-за детей, да? Вот сейчас же «Аватар» вышел. Ну, понятное дело, что мы не пойдем. Что сколько там фильм идет? 2 часа, как бы дети не высидят. Обычно мы в кино ходим, это в Шангри-Лу. Или вот куда мы сейчас идем, не знаю, как торговый центр называется, напротив национального парка. В принципе, здесь вообще недалеко. 15 минут спокойным шагом идти до национального парка и до городского парка. Чего? Давай, пойди на эту руку. Когда мы выбирали квартиру, это было главным приоритетом, чтобы нам везде дойти в пешей доступности. Все-таки у нас 2 детей, чтобы мы в парк смогли пешком дойти, да, чтобы не на машине ездить. До школы пешком можно дойти, потому что нам немножко на автобусе неудобно. Если со школы ездить, да, будет удобно. А вот если в школу идти, нам надо перейти дорогу, там еще пройти до остановки, уже до школы полпути добежишь. Вот. Потому что на машине не всегда мы можем ездить. Это пробки, утром пробки. Один раз муж повез сына в школу. В итоге и сын в школу опоздал, и муж на работу. Потому что в каком-то проулке они встали в пробку, и все. И вообще, и больше просто там вообще очередь не двигалась. В итоге муж, там, не знаю, уже машину где-то бросил, на автобусе поехал. И Кирилл побежал в школу, тоже опоздал. Вот. Поэтому пешком это будет всяко быстрее. А на следующий год у меня старший ребенок заканчивает младшую школу, и переходит в среднюю, и он уходит в другую школу.
Потому что в нашей школе нету 6 класса. Там только до 5. А младший идет вот в эту школу, в которой ходил старший ребенок. И если так взять, то и одна и вторая школа, они находятся, ну, недалеко по меркам Улан-Батора, конечно. А если брать по меркам маленького города, то это, конечно, будет далековато. Но не надо никакими извилистыми путями ходить. Всегда ну, то есть прямо мы идем и до школы. И вот сейчас Кирилл идет в другую школу, третью. Он может уже выходить. Вообще там, я знаю, что там в школе автобус. Но даже если ты там школьный автобус пропустил, можно сесть на такой автобус, обычный рейсовый, доехать, там 2 остановки. Либо пешком дойти. Это там где-то, ну, минут 20-25 будет. И там вообще нормально, дорога нормальная. Везде через светофоры переходишь. Я обычно, когда ходила на подологу, она возле ЖД вокзала принимала. Я всегда пешком ходила от нее. У меня дорога занимала 50 минут, как час. Мы вообще любим пешком ходить. Мы очень много ходим. Несмотря на то, что у нас даже машина есть. Ну, понятно, что я в Ермак не пойду пешком. Но по городу до универмага я спокойно дойду. Вот мы уже вышли к парку. Вот национальный парк, если кто не знает. А нам вот в этот торговый центр идти. Да, в кино. Сейчас вам сниму, сколько билеты стоят. А я, кстати, не знаю, как он называется. Как мультик называется? Зверополис. Горы заснеженные. Все такое немножко в дымке. Да, красивые. Мы еще в этом году даже на Богдахан не ходили. А здесь нету светофора. И можно упасть. Куда нам? Ага, пошли, Жень. Вот здесь надземный пешеходный переход, чтобы в парк пройти. Выходи. Пошли. Не тебе дверь открыли. А еще в Монголии всегда правая, допустим, дверь открываешь и в левую заходишь. Это, я так понимаю, сделано, чтобы не холодно было. Кондитерская. Нам наверх. Здесь есть лапшичная. Можно с парка пойти и пойти поесть. Пошли на эскалатор. Это робот-доставщик. Не-не-не, мы не будем заходить. Пошли. Нам вот как-нибудь сюда сходить. Это паркот Молл. Пошли на эскалатор. Заходи. И не работает. Да, делают. Ну, у нас есть карта, мы покупаем через автомат. А вообще это можно через кассу спокойно купить. Давай вот здесь возьмем. 4-й ряд. Сейчас, Жень. 4 билета. 40 тысяч. А сколько один билет стоит? 220 рублей. Один билет в кино стоит 220 рублей. Ну, на этом мультиве. Даже для покупки билетов все равно сканишь иборитм. 2% возвращается. Попкорна нет. Надо быстрее. Попкорн нет, муж потом купит. О, мне вот тут нравится. Другую? Ой, сгорела. Пригорела. Все,
А, хочу сказать, что вот вообще недорого. Попкорн стоит, напитки. Вот каждую цену делим на 44,5 примерно, да? И получим в рублях цену. Мне иногда, честно говоря, когда много ценников, я не могу все переводить. Какой коктейль хотела? Я клубничный. А, вот с манго хочу. Мне когда много ценников, ну, не могу все переводить, поэтому я пишу, делите сами на 44,5. Получается рублей. Курс постоянно как бы скачет. Он то 44, то 44,5, там, то 43. Я, в принципе, приблизительно пишу. Третий зал у нас. Здесь тоже можно в автомат поиграть. Да, мы, кстати, здесь ни разу не играли. А, вот эта будка, это этого караоке. Это получается за дверью, чтобы тебя не слышно было, и поешь. Пошли, Жень. Третий зал у нас. Второй, а вот третий. Че, пошлите? Это 3D. 3D? Да, 3D. Давай, Один шаток. Пошлите там вещи. положим. Здесь у меня один шаток. А какой у нас этот? Четвертый. Четвертый. 5, 4. Ой. You're running out of time. Wow, thank you for that. Get me out of here! Do you honestly think? Fox uncovered a conspiracy by Mayor Bellwether today using a toy carrot recorder bin. I can frame you Heading east through Sheepshire. Beautiful! I'll have what he's having. Darling, I believe your driving's giving me some white hairs. Also, am I always going to be in the passenger seat? Because if we're establishing sides... Back off, rookies! Let the real teams handle it! Ma'am, we are a real team. Shortcut, take the tunnel. Stand out, noobs! We got him! Rolling spikes! Rolling spikes! I hate that dumb bunny! I'm gonna jump! What do you care? I would like to call... Вот мы уже и посмотрели кино. Мультик был на английском языке, но с монгольскими субтитрами. В принципе, мой 5-летний ребенок высидел весь сеанс. Женя. Ты Женя. Женя. Я не хочу. Нет, Женя. висит там. Папа, смотри, Мерседес. Папа. Лексус. Смотрите. О, да, красивая машинка. Лексус. Папа. Смотри, пап. Папа. 220 тысяч. Смотри, папа. Папа. Я говорю, мы когда зашли, там корейское кафе, видела лапшичное, я всегда хотела в него сходить, так что-то нет, у нас не получается. И там робот у них, как в этом Пицца-хате был, помнишь, в Китае? Женьку увидел. Робот? Сейчас покажем. Вижу. Ну, не двигался он.
Юникло. Где-то там. Мы уже вышли с кинотеатра. На улице так солнечно. Мы очки не стали брать, потому что мороз. Они обычно прилипают. Но, блин, солнце светит теперь в глаза. Вот там вот прямо Емарт. Вообще это район, вот, если видно домов, это район Хану. Ой. Новый район относительно. Там очень много домов. Обычно мы, когда едем, в город въезжаем слева, вот, допустим, с левой стороны, я снимаю вечером. Там так все светится красиво. Очень много людей там живет. Как это называют? Человечники, да? Но, честно говоря, я не хочу в таком большом доме жить. Не хочу в таком большом доме жить. Потому что недавно случай, да, был в Гонконге, как все, когда пожары и все. Сколько людей погибло. Один раз у нас был такой случай, когда мы первый раз сюда приехали, снимали квартиру, не помню, какой этаж был. 11 этаж у нас был, по-моему. И сидим мы, значит, дома, это было утро, а внизу на минус первом этаже, получается, магазин был, и напротив еще второй магазин строили. И начался пожар. А пожар, по-моему, этот, которым отстраивался магазин, по-моему, там был. А мы на 11 этаже. Лифты заблокированы. Это был ужас, конечно, вообще неприятно. Получается, двор такой еще там, он буквой П, там все заставлено, машинами все заставлено. Пожарные приехали, они машины, получается, поставили как бы за домом, побежали с гидрантами. И это, у нас уже, кстати, дым к нам начал просачиваться. А ты идешь же не выйдешь. Мы еще с двумя детьми. Ну, было вообще неприятно. Поэтому в таких высотках я вообще жить не хочу. Мы когда квартиру тоже смотрели, первую квартиру, там был 16 этаж. Тоже такое себе, ну, как бы, вот, честно говоря, колебались, да. Но потом они отказали нам. Я как бы ссылаюсь на то, что родители мне разрешили продавать. Вот. Но сейчас муж сказал, что эту квартиру опять выставили на продажу. И там самое смешное, что мы купили квартиру в доме напротив, от той первой. Мы вот, я сходила сколько? 2 квартиры только посмотрела. Вторую квартиру мы сразу купили, потому что мне понравилась планировка. Спальня как бы она отделена. У нас не, как сейчас это, евро-двушка, да, считается. Когда у тебя кухня, зал, все вместе, тут же комната. Вот мы такую квартиру снимали. У нас, получается, она двухкомнатная была. Кухня, зал. И зал это спальня идет. То есть вообще это, можно сказать, одна комната, только разделена перегородками. А я именно хотела более-менее, чтобы квартира была, чтобы какая-то кухня отдельно, зал и комната, чтобы отдельно была. Ну, вот такую вот мы и купили. Первая была она побольше немножко. Она была 63 квадрата. У нас
Наша поменьше, конечно. Я просто поняла, что времени ждать некогда. В основном все квартиры вот такие вот идут, как я изначально сказала. Евро-двушки. Кухни там вообще не знаю. Такие маленькие. Там просто вот эти закуточки. У нас хотя полноценная кухня. Можно было, конечно, перегородку там себе сделать, но не хотим заморачиваться. Кухня у нас, в принципе, не маленькая. Такого зала, конечно, отдельного нет. Ну, ничего страшного. Переживем. Вот здесь национальный парк. Здесь мы всегда катаемся на велосипедах. У нас уже Женя дорос до того возраста, что он может кататься на велосипеде сам. Ну, это, конечно, он сколько уже? 2 года, наверное, ездит на велосипеде. Да, мы еще в России последний год были. Он научился на двухколесном ездить. И в этом году, прошлое лето, купили ему велосипед. Но так как большой город, все-таки во дворе мы не катались, мы ему колесики не снимали. И он ездил, получается, на 4-колесном велосипеде. Ну, вообще, как мы говорим, 3-колесный, но по факту 4 колеса, да? А на этот год мы ему уже снимем. И мы обычно все выезжаем на велосипедах. Просто через дороги мы с мужем, все слазим и идем пешком. Где-то Женя там едет, мы пешком можем пройти. А в парке мы уже вместе все катаемся. Еще не так давно, помню, Женя у меня было велокресло. Мы одевали его на велосипед, и Женя сидел в велокресле, а сейчас уже сам ездит. А как-то вот осенью, где эта дорога, мы вот катались там, и, получается, как бы за этот парк заехали, и там такая хорошая велодорога есть, и она, получается, я не знаю, какая у нее протяженность километров, но она очень далеко, можно уехать туда за город. В сторону, как мы на Лах едем, а обратно можно возвращаться по вот такой дороге, там прям вот велодорожка есть. Но, конечно, Жене мы не поедем, это все равно опасно. Но вот сейчас, как только потеплеет, привезем велосипеды домой. Ой, какая большая. Привезем велосипеды домой, и первое, куда мы поедем, это вот мы поедем в ту сторону. Мы даже тогда поехали. И иностранец ехал на велосипеде, причем он такой, у него форма была, все. Такое ощущение, как будто он француз. И он на нас такой тоже смотрит, получается, он к нам навстречу ехал. Мы такие, поулыбались, поздоровались. И все мимо дальше проехали. Интересная была встреча, нам же было его здесь встретить, да? Он, скорее всего, какой-нибудь спортсмен. У него была тренировка. Мы сейчас выходим к Киимарту, и напротив есть магазин Аргил. Аргил мне магазин нравится, я там покупаю всегда бакалею. Очень много консервов немецких. Фирма Guten Gustik. Я много что покупаю этой фирмы. Я уже даже, честно, начала покупать чистящее Guten Gustik. Вот. Плюс-минус во всех вот крупных магазинах, вот это Carrefour, Киимарт, Аргил, какой еще есть, Намин. В них ассортимент плюс-минус, он одинаковый. Вот это основная масса. Но все равно в каждом магазине есть что-то свое. Допустим, в Киимарте очень много корейского. Но в Киимарте тоже надо смотреть на цену. Потому что иногда там какие-нибудь помидоры привезут из Кореи, которые стоят чуть ли там не 1000 рублей. Надо всегда смотреть и переводить, да? Чтобы не купить за бешеные деньги. А мы сейчас, как обычно, после кинотеатра идем в кафе. Хотим тут сходить. Фастфуд есть. Сейчас посмотрим,
Куда сходим? Кстати, вот в Емартах всегда есть шашлык-плов. Сейчас она закрыта, конечно же, вон она висит. А когда тепло, они открыты. Вот она, вон. Они открыты. И там, кстати, говорят, естественно, по-русски. Я там покупаю самсу. Все, вот как мы хотели туда сходить, плов тут поесть. Пришли, а они что, уже закрывались? Уже плова не было. Там еще шашлык делают. Ну и салат, наверное, какие-то. Мы там не ели, я только вот на вынос покупала. Кстати, здесь строят здание, которое сейчас будет самое высокое в Улан-Баторе. Сейчас на данный момент самое высокое здание это Шангрила. Но сейчас... Мороженое? Да, здесь. Так мы же в эту идем. Магазин. Ой, чай попить. Так, ну чем я остановилась? Ну сейчас вот здесь вот строят. Это называется вот эти Энканто башни. Не знаю, одна башня или все башни Энканто называются. Сейчас строят здесь самое высокое здание. Вот Аргил магазин. Здесь также Pizza Hut есть. Еще там есть отдел Икеи. Где Rolls-Royce? Это не китайская? Это Rolls-Royce. Куда? Пошли. Пойдем, пойдем. Ролл. Еще номер-то какой? 001. Еще бы. 001. Не 001. Про Pizza Hut я уже, по-моему, рассказывала, что Pizza Hut здесь такой эконом-вариант. Здесь ты приходишь, заказываешь, одноразовая посуда. Не знаю, рассказывала, может быть, я где-то или нет. Там, получается, посуда одноразовая, пицца там, салат, по-моему. Ну и все, да? А в Китае Pizza Hut, это ты приходишь, ты можешь там пасту поесть. Пасту поесть, там получается тарелка, вилка, нож, официанты с салфетками. Вот канцелярия, кстати, мне нравится здесь покупать. Вот Икея. Что это? А какая она? Пластмассовая? Не. Корейская какая-то. Вот эта Икея, здесь она побольше, но здесь и нету мебели. Ну, только стол и походная есть. И здесь походный такой отдел. Кемпинговая посуда. Интересно, в Китае, вот если на Тмоле посмотреть, она столько же будет стоить или дешевле? Посмотрите, да? Я дома посмотрю. Ну, вот, на Тухайк, да? Ага, ну так, которая у всех походных блогеров такая. Корейская сковородка. У нас в России была корейская плита, но мы ее оставили, не стали привозить с собой. Я вот такую мы как-то хотели тоже купить, мясо жарить. Уже здесь не будем. У нас здесь есть мангал. У нас, в принципе, все свое тоже есть. Мы купили все, что нам надо для похода. Посидишь? Ну, посиди. Вся кухонная утварь тоже здесь есть. А мы, кстати, купили чеснокодавилку икеевскую. Но мне нравится, да. Она удобно. А то иногда купишь, она, блин, ничего не давит, там ломается.
И она что-то стоила там около 300 рублей. Ты хочешь посидеть? Кино не насиделся? Пошлите. Вымар большой, мам. Не, в Имарт мы сейчас не пойдем. Мы пойдем же чай пить. Тормоза такие, мне кажется, раньше были советские. А еще всегда, вот что я заметила, очень много всяких островков, магазинов, косметики. Так что всегда, когда приезжаете, обязательно покупайте. И что хочу сказать вот про маски. И в России я покупала, допустим, вот эти корейские маски, да? И здесь я покупаю корейские маски. Отличаются вообще, они здесь плотные. Очень много в них пропитки. И они такие прям, ну, насыщенные. В России как не купишь, вот и в последнее время я вообще перестала покупать. Оно как будто, я не знаю, там, пожалели, что ли. А еще мне знаком уронил. Ну, подними, Жень. Он сломался. Ну, давай поднимем. Это уже второй раз. Где наш папа? Сейчас починит. Не починит. Не, он какой-то сломанный был. Может, тогда лучше положить его? Так, про что я говорила? Про что я говорила-то? Я говорю, мне знакомая подарила маски, причем тоже корейские, и они еще лучше. Я говорю, где вы такие взяли? А у нее коллега по работе возит косметику именно из Кореи, и она у нее покупает. Ну, блин, и я даже и здесь разницу увидела. Так что, когда приедете в Монголию, обязательно покупайте себе крема. Это, во-первых... Ой, какие-то машины. Это будет дешевле в 2 раза, наверное. Еще подарки дарят постоянно. Даже если ты покупаешь что-то маленькое, все равно тебе маленький пакетик дадут в презент. Есть косметика корейская, тайская, японская. Японская здесь очень популярна. Очень много японских товаров. Но вот японских витаминов здесь мало, честно скажу. Потому что я вот хотела купить, мне надо было какие-то там, я не могу найти. А вот они есть, да, но такие вот витамин D. Ну как-то вот к нам побольше все-таки привозили. Потом еще есть витамины, знаете, какие? Это американские. Забыла, как фирма называется. Прямо тоже есть островки этих. Такая банка белая и наклейка сине-оранжевая. Очень много здесь таких их возят. Потом у нас вот на рынке Натуре там есть отдел, там тоже отдел витаминов. Именно вот, которые раньше на Херби выписывала, там тоже эти витамины есть, эти фирмы. А здесь, кстати, есть магазин Бала-Бала. Че? Давай, холодно? Да. Давай. Нос закроем. Ветер дует, потому что в лицо. Так, глаза. Вот здесь есть магазин Бала-Бала, но я здесь ни разу в него не ходила. Мы ходили в другой Бала-Бала, который в универмаге Улан-Батор. Столько магазинов, очень много, что во все не успеваешь просто ходить. Ты как бы ходишь в основном по своим, да, точкам. Поэтому мы сюда вообще ни разу даже не заходили. Вот KFC. В KFC, кстати, заказ делается только через автомат, да? Через кассира можно купить? У кассира, да, нельзя купить наличкой.
Только картой, получается, ты можешь оплатить. По-моему, в Бургер Кинге можно у кассира купить. А вот в KFC нет. В KFC только в этом. Даже купе мы тогда один раз шли, и у нас не было карт с собой, но мы можем купе заплатить. Нет, они говорят, нельзя. Как-то тоже. Некоторые люди с наличкой ходят. Странно. Непонятно почему-то. Вот, получается, это Энканто. Я не знаю, все это Энканто или не все. И вот строится будет самое большое здание в Улан-Баторе. Высоту не скажу. Но такой факт знаю. Вот тут еще есть слева боулинг. Кстати, Женя в боулинг все просился. Пойдем быстрее. Что за машина? Сейчас мороз, люди все закутались. Без шапок вообще, в принципе, никого нет. А вчера только девушку одну видела. Она идет без шапки, без шарфа и без перчаток. А где пошли? А, прошли, да? Да, ты знаешь. А, ну вот. А я не заметила. Где девочки шли? Мы идем. У меня шапка, шарф кашемировый, капюшон, теплые перчатки, теплые штаны, теплые ботинки. О, да, я говорила. Еще сегодня ветер дует, поэтому так еще холоднее будет. Вот прямо это мост, который соединяет, получается, Хану и центральную часть города. Так, ну мы же сюда хотели, да? Вот сюда и дома. Еще много цветочных магазинов. Очень много. Мам, вот сюда? Не, ну вот там на углу. На каждом углу будет цветочный магазин. В каждом здании будет цветочный магазин. А, вот девчонки идут в капюшонах. Обратите внимание. Ну, без варежек, конечно, это само себе. Просто я не понимаю, когда так холодно, неужели сложно надеть шапку? Взять варежки надеть. Не, мы здесь не пройдем, не зайдем. Нам там надо. Женя. Завели не туда. Вот здесь боулинг, караоке. Естественно, там какая-то лапшичная. Не, нам дальше. Мне кажется, там заходить, нет? Она тихо. Это CEO. А как она так закрылась? Она же еще недавно бургерная здесь была. Ага. Так вот, еще было пару недель назад. А? Ну, месяц, Настя. Ну, месяц, хорошо. Ну все, пошлите дальше что-нибудь найдем. Что тут не найдешь? Дальше. Там есть Пицца Хат. Сказать не полезно. А, мороженое? Ну, пошлите KFC. KFC надоело. Я Надоело. бы думал, что друзья. Это в Кипсе. Вы же мороженое хотите. Стой, Жень. Машина какая красивый цвет. Мне нравится. Дай мне руку. Такая китайская. Такой цвет красивый. Зеленый, насыщенный. Решили мы пойти в их Наят. Это вот через дорогу. Мы сейчас сходим в магазин только в наш, русский. Там нам яйцо купить. И пойдем в этот, на фудкорт туда. Там отличный фудкорт в Сайол. Пойдем там. Там и мороженое есть, и чай можно попить, и поесть. Все, что хочешь. И пиццу, и манту. Очень много курьеров ездит сейчас на велосипеде. Но тоже, как ездить, очень скользко. Дом уже обшивают. Летом еще простройка была. Сейчас уже обшивка. Вот уже на велосипеде.
Мне этот район нравится, он все хорошо, но мне не нравится, что надо переходить через ЖД пути. Левее, получается, ЖД, и как бы опять же ты будешь дальше, да? Получается, вот за этим домом, если видно, там будет железная дорога. С этой стороны подземный мост, а вот с той стороны уже будет наземный мост, чтобы перейти через ЖД. Такие у нас дети, ну и этот район не рассматривали. Вот магазин называется «Наш». Не знаю, где-то он еще есть или нет. Это считается русский магазин. Ой, камера запотела. Обычно я покупаю здесь свинину. Свинина здесь русская. Китайскую свинину я не беру. И курицу русскую здесь беру. Сейчас вот такая какая-то Сибагро. Вот это написано, что это монгольская, но, честно говоря, мне очень как будто по-китайски. А свинина русская. У нас улон, да. Еще здесь овощи подешевле. Даже если сравнивать с нашим магазином Мини, здесь дешевле цены. Мы вчера купили мандарины, очень вкусные. Зашли за мандаринами. А, и яйцо. Яйцо получается. Второй сорт 30 штук. 10 тысяч. Первый сорт 18 тысяч, да? Мы яйцо очень много едим, поэтому мы всегда вот таким палетом покупаем. Женя, ты куда? Пошли за мандаринами. Я вчера здесь муку брала. Пошли. Печенье Яшкино. Здесь я, получается, покупаю свинину, курицу и овощи берем. И то надо, когда завозить, свежее. Виноград дешевле всегда здесь. Мы пришли на фудкорт в Сайолж. У меня есть ролик про куда сходить с детьми. Я уже снимала здесь. Вот, пришли чай попить и мороженое поесть. Народ есть, но столы не все заняты. Можно посмотреть кадру? Нет. Вы заказали кебаб? Да. Я сказала, вы заказали кебаб. Ага, папа что сказал? Заказали? Ничего. Не слушал. Мама, а хочешь слушай, мам? Суши не хочу. Ну ж так, только чай попить. А я картошку. 2 картошки фри, мам. Не знаю, я смогу съесть 2 картошки фри? Конечно. Вот что мы взяли перекусить. У нас, значит, здесь. Ну, это картошка по-деревенски, а не фри. Она какая, на вкус как обычно. Здесь за Вертоне это шаурма, а это кебаб.
А вот такой кебаб, это получается, мы уже такой ели, но не здесь. Он очень большой. Ты вот один съешь и наешься. Мясо тоненько нарезано, это с этого, с вертела, да? Ну, и попить. И вот это все стоит 900 рублей. Вот это Кока-Кола.